говорить о системе тревожной сигнализации REF-RING 701, которая уже довольно-таки долго на рынке и очень хорошо себя зарекомендовала. Практически никогда не бывает сбоев, очень редко попадают нам изделия в сервисный центр. То есть и очень часто я на выставках слышу от наших клиентов, что нареканий к ее работе нет, всегда очень стабильно работает, без всяких проблем. Итак, думаю, все, кто хотел к нам присоединиться, присоединились, и мы начнем более детально разбираться в системе REF-RING 701. Прежде всего, также можно зайти, я уже, как на первом слайде указал, altonicasb.ru наш сайт. Также можно по QR-коду всегда зайти на наш сайт, если сейчас уже довольно-таки большое количество людей пользуется не стационарными компьютерами, а смартфонами. То есть сюда можно сфотографировать. Вот сейчас я буквально там 10-20 секунд есть возможность сфотографировать, и он сюда будет под рукой, QR-код, по которому всегда можете зайти на сайт и получить необходимую вам информацию. Я думаю, да, все сфотографировали. Пойдем дальше. Итак, система радикальной передачи тревожных извещений REF-RING 701. Дальность ее дальность передачи от 500 до 2000 метров. Ну, это вот основных атак, передатчиков атак до 5000 метров. Еще есть передатчики, которые можно использовать с дополнительной антенной. Но об этом чуть позже, сейчас я расскажу. Область применения данной системы, назначение. Первое – организация индивидуальной охраны людей. Тревожные кнопки используются. Охрана стационарных объектов с передачей тревожных извещений по радиоканалу на стационарные носимые приемники. Радиоканальное удлинение шлейфов, сигнализация проводных, охрана пожарных систем и создание вызовных систем различного назначения. Ну, вот здесь такая общая приведена схема территориально распределенных объектов. Показаны приемники 701R. Сейчас есть, ну, далее рассмотрим более подробно, не буду на этой картинке останавливаться. Она такая общая, показывает, что дальность до 5 километров, есть ретранслятор, есть передатчики вот 701TS, кто их, ну, я думаю, уже хорошо знает, кто использует наше оборудование. Также вот видны ретрансляторы и там 701 TSL, наши передатчики. Ну, об оборудовании давайте чуть вот позже на следующем слайде как раз более детально все видно. И также, то есть основные вот носимые тревожные кнопки. 701ТМ, дальность до 500 метров. Если вот сейчас мы поговорим о кнопках. RR701T, дальность до 1000 метров. И есть, также появилась, ну, довольно-таки уже года, если мне не изменяет память, год, где-то полтора, в данной линейке оборудования появилась кнопка RR701TK3. Дальность тоже до 1000 метров, но она стационарная, очень удобно применять там где-то в школе, если установлено, да, где-то в каких-то гостиницах, то есть для вызова персонала, в ресторанах, то есть где угодно. Что же касается передатчиков, есть, я думаю, вы отлично их знаете, это RR701TS двухшлейфный передатчик, RR701TS4 двухшлейфный, извините, четырехшлейфный передатчик, 4 шлейфа сигнализации, и RR701TSL двухшлейфный прибор, который можно еще использовать с направленной антенной. Соответственно, дальность, как я и говорил в самом начале, вот прибор, который до 5000 метров, это вот 701 TSL, можно использовать. Что же касается приемного оборудования. Приемное оборудование – это приемник RR701R. Вот он здесь показан на картинке на 8 передатчиков. 701 RM15/4, передатчик на 15 передач, приемник на 15 передатчиков, принимает 4 группы. И есть RR701R20 на 20 передатчиков. Ну, вот как видно, такой есть экранчик, и там отображается каждый передатчик, ну, от которого пришел сигнал, соответственно, от 1 до 20. Там. И также хочу обратить внимание на приемник RR701RS. Часто нам задают вопросы, звонят и в отдел продаж, и в техподдержку. Одно и то же ли 701R и 701RS? Да, приборы идентичны, но в 701RS, даже как видно на картинке, то есть новый корпус,
немножко другая плата, но функционал такой же, как и RR701R. То есть смело можете звонить, заказывать 701RS, он в таком очень, на мой взгляд, очень стильном, современном корпусе. Это вот что касается приемного оборудования. Идем дальше. Также есть, как я уже говорил, в линейке оборудования 701 серии есть ретранслятор RS701 RED, который увеличивает дальность в 2 раза. Есть модули расширения RS701 XRL на 10 реле и 701X OK с открытым коллектором также на 10 реле. Чуть дальше у меня будет слайдик, я покажу более детально, где может использоваться модуль расширения 701 XRL. Вот, об основных особенностях. Это рекордная дальность передачи в своем классе, помехозащищенный канал, 24-битовое кодирование, продолжительный срок службы батареи питания и вносимых передатчиков, совместимость с системой RIV-String, об этом я скажу тоже чуть позже. И законченное предложение для организации адресной радиоохраны. Использование тревожных кнопок RR701T, 701TM и RR701. Как я уже говорил, то есть можно их использовать в офисах, торговых центрах, школах, кассах, магазинах и прочих. Вот сейчас, на данный момент, очень большое количество используется в школах, кнопки RR701T, 701TM. Сейчас чуть позже у меня там будет слайдик, который я расскажу, почему такое большое количество идет у нас поставок в школах. Но кто знает наши кнопки, всегда очень отлично знает это 701 ТТМ, сейчас вот новая ТК-3, с которой я вас познакомил, я думаю, уже многие используют. И, конечно же, наши ТС и ТС-4 передатчики. То есть применение кнопок можно увидеть, я сам лично видел и на бензоколонках, и видел в гостинице, когда был в Краснодаре на выставке, видел в гостинице использовать для вызова персонала. То есть, если обратить внимание, очень во многих торговых центрах используют наши кнопки. Далее, что бы хотелось сказать по поводу кнопок. В связи с приближающимся учебным годом и требованием к исполнению постановления правительства РФ от 2 августа 2019, а что он гласит? Об утверждении требований к антитеррористической защищенности объектов, территории Министерства просвещения Российской Федерации, объектов территория, относящаяся к сфере деятельности Министерства просвещения Российской Федерации, многократно возросла потребность в изделии обеспечить безопасность учащихся. И также вступило в силу постановление правительства РФ от 14 апреля 2017 года, которое гласит об утверждении требований к антитеррористической защищенности гостиниц и иных средств размещения. Для чего у меня здесь показан слайдик? Сейчас нам очень часто звонят. Сейчас у нас, к сожалению, нет на данный момент в наличии кнопок RR701T, но есть совершенно аналог, который я вам уже представил, 701TM, который можно смело брать и использовать с нашим оборудованием, с нашими приемниками. То есть такой же аналог, и он есть на складе. Если у вас есть проблема и вам надо сдать объект, то можно смело заказывать кнопку 701TM и так скажем, решить эту проблему. Далее, также, если есть, мы сегодня говорим о кнопках 701 серии, но, коль уже коснулись кнопок, то хочу сказать, у нас еще же есть кнопки 201 серии, 201 ТК-01, ТК-2, носимые, ТК-3, стационарная, и также они, ТК-01, ТК-2 есть на складе, то есть если вам, нужно закрыть какой-то объект, то можно использовать данные кнопки. И хочется отметить, что дальность там в разы больше. Там тревожная кнопка 201 ТК-01, ТК-2 работает до 10 километров спокойно. То есть можно закрыть какие-то даже удаленные объекты. То есть если у вас есть потребности, не ждите RR701T, а покупайте RR701TM, либо аналоги 201 серии, ТК-01, ТК-2, которые сейчас есть на складе. Но в ближайшем будущем, совсем скоро, и появятся кнопки RR701T, и я думаю, мы обеспечим рынок данными кнопками.
потребность, которая сейчас есть. Здесь на следующем слайде показан один пример применения кнопки RS701TK3 для стационарной установки. Если, допустим, пост медсестры, скажем, у вас 8 установлено, в 8 палатах надо установить, либо, скажем, в 20 палатах, такие кнопки устанавливаются непосредственно в палатах. Установили кнопки в палатах, и по радиоканалу они сообщают это все на пост медсестры, на либо RR701R, либо RR701R20 приемчик. На 8, соответственно, либо 20 передатчиков. Это вот один из примеров. Также хочется отметить, что система RefRing 701 полностью интегрируется с системой RefString 200. Вот неделю назад я проводил вебинар, да, на котором рассказывал о системе RefString 200. И там я говорил, что она тоже интегрируется с 701. И вот сейчас тоже хочу обратить ваше внимание, что 701 система полностью интегрируется. Это очень удобно, как здесь показано на слайде. То есть можно использовать кнопки 701T, 701TM, передатчики RS200TP, все параллельно можно использовать. 701TSL, который до 5000 километров передатчик с выносной антенной. 701TS, который работает до 1500 метров, 1,5 километра. Также можно использовать с ретрансляцией, скажем, передатчик RS200T на 701 ретранслятор и далее все это на приемное оборудование. А что у нас используется в качестве приемного оборудования? Это здесь не показана антенна, идет АК либо АШ приемная. АШ идет с 3-метровым кабелем уже в комплекте. Далее подключается антенна к приемнику RS200RD, и он уже непосредственно к пульту RS200PN исполнение 2. Исполнение 2, хочу обратить ваше тоже внимание, это новый корпус, как и в 701 серии, да, и 701RS корпус новый у приемника. Здесь на данном слайде видно, что и пульт обновили мы. Стараемся идти в ногу со временем, использовать хороший красивый пластик, ну и такой очень стильный дизайн. Вот. И пульт сейчас идет вот в новом исполнении, вот в таком виде. Ну, можно на сайте более детально посмотреть его вид. То есть очень удобно. 701 и RefString 200 можно использовать. Установили приемник, пульт и используйте две системы в одной. Далее. Проблемы при подключении передатчиков 701TS и TS4. Очень часто нам звонят в техподдержку, либо пишут в техподдержку наши пользователи. Провод, который идет вместе с передатчиком, люди смотрят по цветам. Вот здесь как раз в табличке указаны цвета, как идут в передатчике. Но и сейчас последние партии, они уже стали отличаться, поэтому очень частая проблема в том, что люди смотрят на провод, который идет с передатчиком. Также мы в комплект прилагаем розетку, и люди подключают провода, вот как из розетки показано, подключают к передатчику. И потом, соответственно, что-то не работает. Вот. И дабы таких не было проблем, вот, нужно подключать четко провод, там, скажем, первый к первому, вот как показано на следующей табличке. Вы всегда можете позвонить в техподдержку, ребята вам проконсультируют и вышлют вот такую табличку, в которой, да, очень видно, что первый провод подключается к первому шлейфу, да, там, а второй подключается ко второму. Вот она такая более детальная, ее хорошо здесь прорисовали, видно, и если вы ее будете иметь всегда под рукой, у вас никогда не возникнет проблем, что куда подключить. И, ну, то есть, если какая-то проблема есть, вот с этим пришлите на ТО, и вам ребята вышлют ее. Ну, также она показана здесь, табличка. Ну, я говорю, как бы, чтобы была под рукой, ее можно запросить, и мы ее вам вышлем, и вы уже никогда не ошибетесь, не будет проблем. Потому что очень много проблем именно с подключением проводов подключают именно как в розетке. Далее,
Использование оборудования компании Altonik со сторонним оборудованием. Вот как я и говорил про релейный расширитель на 10 реле. Вот здесь представлено, как один из примеров, это системы, болидовской системы сигнал 20P и C2000K. Да? Ну, начнем с приемника. Да? То есть приемник 701R принимает передатчики 701TS, дальше расширитель подключается, сухие контакты и передает на сигнал 20P. Оттуда уже по 485 интерфейсу в C2000K, да, в клавиатуру. Также можно вот этот прибор сигнал 20P поставить либо снять на охрану, да, с помощью наших либо вот такого брелка, Riff Braille, либо с радиоклавиатуры. Как это можно подключить? Подключается наш Riff KTM-R приемничек, непосредственно прописывает, он подключается, у него имеется выход Touch Memory к сигналу 20P, и, соответственно, с помощью этого приемника можно поставить либо снять радиобрелком, либо радиоклавиатурой данный прибор сигнал 20P. Вот. Это вот как один из примеров интеграции со сторонним оборудованием. Хочу обратить внимание на наш сайт. Сегодня даже перед вебинаром я заходил на него, обратил внимание, там все время постоянно обновляется, да, есть анонсы наших вебинаров, семинаров, которые проходят, выставочных мероприятий, но также очень много информации о системе, о составах системы, да, то есть можно зайти, посмотреть про все приборы, почитать назначение подробно, да, системе, как и о 701, и о 200, и 201, 202, и о базальте. То есть все системы есть на нашем сайте, есть все телефоны, есть все адреса, где купить, где сервисная служба, да, если какой-то нужен ремонт. Очень часто вот сейчас были угрозы, да, которые смогли вывести, к сожалению, у многих ЧОПов смогли вывести из строя именно антенну, да, и у нас люди звонили, вот как что делать, сервисный центр там либо ремонтировал оборудование, ну, если в антенне, то, соответственно, покупали новую, если что-то было с оборудованием, оперативно решали. То есть всегда можно связаться, техподдержка, адрес электронный у них to@altonik.ru. Также есть телефоны, которые можно позвонить, также есть отдел продаж телефона, то есть сайт. На сайте есть вся информация по всем системам. Также есть информация о документации, есть пожарный сертификат опубликован. Часто звонят и спрашивают, и просят выслать пожарный сертификат на систему. Он есть на сайте. В разделе документации и ПО можно зайти. На 701. Кстати, вот хочу здесь остановиться поподробнее, коль коснулись уже сертификата. Часто звонят, спрашивают сертификат на 701 серию. У нас на 701 серии 200 и система RefRing 1, 2 и так далее имеется отказное письмо. То есть можно сделать запрос на мою почту, либо в отдел продаж, и мы вам пришлем отказное письмо. Что же касается системы Lonta 201 и 202 и Базальт, то на них имеется пожарный сертификат. Мы его получили год назад, он действует до 2025 года. Также можем, если вы вдруг у вас не получилось найти на сайте, можете обратиться там, ко мне, либо там, в отдел продаж, и мы вам вышлем его непосредственно по электронной почте. Также есть вся документация, ПО, драйверы, все мы постоянно обновляем, есть какие-то прошивки, которые, да, в наших приборы можно перепрошить удаленно. Мы выкладываем на наш сайт, и пользователи могут зайти и удаленно обновить там свои охранно-пожарные приборы, передатчики удаленным способом, да, не принося, не привозя их к нам. Вот, то есть сайт очень информативный, есть каталог, обратите внимание, тоже, в котором тоже вся есть информация. Но на этом у меня